Сегодня 3 березня. За вікном все тепліше пригріває сонечко, раскрытки в квіти, а значит на порозе весна, яка несе с собою найчарівніше, наймиліше для всех женок свято 8 березня. Каждая женщина это явление жизни бушующие благословения, связь поколений во все времена Женщина міру в награду дана. Вона йшла, задумлива, йшла, сповільна, ваговитою ходою. На правій кошик бути несла, а лівою проводила рукою з ходою в такт. Є жінки, немов листки осінні, що летять з вітрами вдалину. Я ходив за ними в отопінні, та кохав лише тебе одну. Раптом я збагнув, що ти кохана, не зоря, не квітка, не листок. Ти для мене мила і жадана, надзвичайніша з усіх жінок. Лапы его не нежно смотрит в лице, Там у нас дитя, рано думать о це. А дочка скрывалась гирку и сказала, «От життя! Я крома, то дитя, то а а экзамен, что дитя!» И грома не слышны тогда раскаты, И ветер не касается ветвей, Когда играет лунную сонату, Сама природа молчит в немке ей. В магазине подарков распродают очень милые шубки. Модно пошитые, а мех хоть и искусственный, зато очень теплый. Тогда покупай. Ну, шубки еще один недостаток. Тогда не покупай. Да недостаток совсем пустяков. Тогда покупай. Да что ты заладил? Покупай, не покупай. Я к тебе за советом, а ты ничего дельного сказать не можешь. Вечно я семейные серьезные проблемы должна решать. Но если ты ждешь действительного совета, то я считаю, что не стоит покупать вещь, которая вызывает столько много сомнений. Ты с ума сошел! Я ее уже купила!